Всем привет! В данном видео я вам покажу, как мы с моим дядей построили у меня дома открытый камин. Опыта в печном деле мы не имели. Всем приятного просмотра! Дымоход же уже был сделан задолго до нашей работы. Сечение для камина у него маленькое, всего один кирпич, поэтому решили делать камин с маленькой топкой. В плите перекрытия начали подготавливать отверстия для подвода воздуха с улицы в топку камина. Площадь сечения дымохода и площадь сечения входного отверстия для воздуха у нас соответствовали. Отверстие готово, далее через него будет проложена труба, которая будет выходить через подвал на улицу. Через данное отверстие будет поступать воздух с улицы для топки камина. Так как данную работу мы выполняли первый раз, для удобства кладки сделали такие вот направляющие. Периметр первого ряда уже готов. Между камином и стеной мы прокладывали базальтовую вату по всей высоте камина. Так, работа продолжается, пока кирпич не замыт от глины. Решили добавить еще один ряд до топки. Здесь у нас каналы вот так вот идут, каналы кирпичами перекрыты под кирпич, над каналами сетка уложена. Так, для крепости решили ряд еще уложить дополнительно, чтобы перевязать вот этот ряд, который каналы перекрывает, чтобы покрепче было. Так, два канала выведены, воздух все холодный, прям чувствуется, дует из них. Камин потихоньку растет. Уже завтра будем топливник класть. Два ряда здесь сделали. Сегодня спереди, 3 ряда сзади. Тут просто сзади идет общестроительный кирпич. Не знаю, боюсь, мало ли, что температура большая для него будет. Изолировали тоже его снаружи этим базальтовым картоном на всякий случай. Потом здесь сделали отверстия с боков. Здесь отсюда будет воздух с комнаты заходить в эту полость между наружным кирпичом и внутренним. Внутренний будет нагреваться. Здесь воздух будет нагреваться. Тут еще дымосборник будет, скорее всего, железный, труба железная внутри облицовки. Они будут сильно очень нагреваться. И теплый воздух здесь все будет нагреваться. И вверху также такие же отверстия будут, чтобы теплый воздух выходил. Все эти щели решили забить базальтовым картоном, чтобы туда ничего не сыпалось. Также уже здесь все защищен красный кирпич, также базальтовым картоном. Все тут он везде примыкает к красному кирпичу. Осталось это место закрыть металлическим уголком. Вот сюда его на раствор посадим. Пришлось разобрать стенки боковые. Переделали канал для подачи воздуха, был здесь. Вон топка маленькая и так небольшая, плюс канал еще место занимает. Решили переделать таким вот образом. Немножко подъем по сравнению с подом сделан, чтобы туда зола не засыпалась. Дядя Витю мучил. Да, мы тут второй день переделываем. Вот таким вот образом канал идет. Вот, и будет также он выходить сбоку. Это данный отчет уже по 2 рабочим дням, потому что здесь много очень переделок было. За 2 дня были переделаны полностью 2 стенки. Вот эти под тут немножко переделан. Даже помните, здесь были отверстия для воздуха. Здесь выходили. Но я как объяснял, под маленький, еще тут отверстие, будет постоянно все падать. И решили переделать сзади таким образом. С боков выхода воздуха. И тут как бы зола будет собираться. И полочка. В общей сложности, наверное, что-то около 3 сантиметров подъем этой полочки от пола. Не будет туда ничего засыпаться. И прям с этих 2 отверстий прям вот воздух хорошо холодный прям добивает, вообще мощно здесь прям чувствуется холодный воздух. А потом такие будут из кирпича, как камни,
вырезанные, они вровень будут вставляться. Здесь, быть может, пониже стекловато еще пойдет, чтобы плотно прижималось сюда и сюда, чтобы не поддувало ничего, чик. Ну, там будет, я сделаю, что пальцами хватиться. Ну, как бы перекрывать полностью, когда камин не используется, перекрывать эти места, чтобы холодный воздух не шел. Всем привет. Ну, осталось еще чуть-чуть с камином. Что, поработали с камином еще? Да. Сегодня. Вот, сделали такую штуку, чтобы не оббивались углы кирпича. Друг у меня сварщик сегодня пришел. Чтобы дошки сыпались сюда. Ну, чтобы кирпич не оббивался. Друг сварщик пришел, сварил. Да. Плюс тут я уже показывал изнутри. Здесь стекловатый красный кирпич защищен. И уголком. Если что-то там потом вату поменять, эта штучка снимается наверх. Вот. Потом еще сегодня начали уже зуб делать. Может быть, даже половину его сделали. Вот таким образом он через ряд, этот зуб перевязывается с боковыми стенами. Рост камина продолжается. Полностью закончили класть футировку камина. Все, здесь уже осталось до трубы немножко. Футировка закончена. Вот, а на место футировки встанет, ну, типа, дымосборник, типа буржуйки такой вот. Вот этот вот выпуск, он ляжет вот в этот вот паз. Здесь по наружной стороне пойдет, и будет зазор здесь, чтобы сантиметр отсюда, сантиметр отсюда. Вот, и вся конструкция ляжет сверху. Ничего нигде не должен металл никуда давить, никакой кирпич толкать, по идее, не должен. Ну вот, это по принципу буржуйки будет нагреваться этот дымосборник, и горячий воздух через каналы конденсационные будет выходить в комнату. Плюс еще от этого дымосборника, от раскаленного, будет кирпич как раз вот на облицовочный в этом районе нагреваться, накапливать тепло. Дымосборник установлен, подключен в дымоход, камин отлично работает, проблем никаких нету. Далее на место вот этого временного перекрытия нужно установить новое перекрытие, которое мы отливали из жаропрочного бетона. И также полки, отлитые из жаропрочного бетона, правда они пока еще не зашлифованные, в отличие от перекрытия. Как делать такие перекрытия жаропрочного бетона, видео есть у меня на канале. Полки установлены, перекрытие установлено. Это пока деревянные подпорки временные, как бы установлены. Потом, когда побольше кирпича будет, ну там уже 2-3 ряда будет, уже подпорки уберем. Это когда раствор просто жидкий еще был, а передняя часть немножко опускалась под своим весом. Вот таким образом здесь перемычка, между ней полка. Ой, этот какой ряд кирпича красного, потом полка. Полки с боков побольше выступают. Вот таким образом все. Так. Вот. Все, камин закончен. Все работает отлично. Так, таким образом здесь верх сделан. Ручка. Ну, это открытое положение трубы. Такое закрытое будет. Здесь вот входные каналы. Тут выходные. Как-то вот так. Крышка. Потом, конечно, еще там будет лаком покрываться. Швы, может быть, затиркой другой будут делаться. Потом попозже сниму. Может быть, даже кирпич перекрасим в другой цвет. Тут еще такая-то, там с той стороны снизу уголок приварили сегодня, чтобы напрямую огонь не попадал на бетонный вот этот блок. Но вообще, как бы жаропрочный бетон должен держать там градусов 700, но на всякий случай все равно. Потом еще, если это стекловато, туда подзапихаю побольше, еще пока не успел. Камин закончен, в постоянной работе он уже около года, проблем никаких нету, работает отлично. Тяга отличная, с дымом справляется, не дымит. Конечно, возможно, из-за того, что дымоход очень высокий, он там 10 метров точно составляет. А то изначально боялись, что сечение дымохода маловато будет.
Итак, вообще, что мне еще по камину хочется сказать? Вообще, желательно, конечно, было делать топку поглубже, хотя бы на пол кирпича, чтобы она была более объемная. Но это, опять же, все из-за того, что мы боялись, что дымоход не справится с количеством дыма от большой топки при большой закладке дров в большую топку. Потому что дымоход изначально, видимо, при строительстве, когда он строился, он был рассчитан все-таки под печь. Вот, а мы под этот дымоход построили камин. Также зуб можно было класть, начать повыше, на 1-2 ряда. Также это дополнительный объем визуально топки бы придало. Да, в принципе, из того, что дымоход, конечно, в стене, в принципе, смысл зуба-то как бы теряется, его можно было здесь тоже вообще не делать. Но, опять же, все-таки это дополнительный массив камня, в зуб очень много кирпича ушло, он хорошо нагревается и долго потом тепло отдает. Но камин у меня вообще это как бы дополнительный источник отопления, потому что в доме имеется постоянное газовое отопление. Еще хотел сказать по поводу кладки наружной, которая на сужение идет и расположена вокруг дымосборника. Если топить камин долго, часа 4, то она тоже нагревается хорошо. И также нагретый кирпич потом долго сохраняет тепло. Но дольше всего сохраняет, конечно, это вот зуб камина, там самый-самый большой массив, самый большой жар, он дольше всего держит тепло. Также тепло выходит и через каналы, вот эти боковые, которые я вам на видео показывал. Но опять же, чтобы получать больше тепла от этих каналов, эти каналы нужно больше делать. Но я вот просто больше их не стал делать, потому что если сделать слишком большие каналы боковые, возможно, наружная кладка уже вокруг дымосборника не будет так нагреваться. Тут как бы тоже надо баланс удержать. На этом канале будут выходить видео по строительной тематике. И зачастую какие-то нестандартные строительные технологии, то есть не очень популярные, редкие. Так что, кому интересна данная тема, подписывайтесь на канал, следите за новыми видео, ставьте лайки. Всем до встречи!